Всем доброй ночи. Вы знаете, друзья мои, я хочу первый раз подарить моему зрителю ритуал Вуду, который можно совершать всем. Есть ритуалы, которые безопасны для обычного человека. Но этих ритуалов очень мало, и мало кто хорошо разбирается в Вуду, чтобы знать, какие из этих ритуалов безопасны для человека, какие нет. Я уже дарила один ритуал практикам, ритуал моего наставника для получения денег. И это очень рабочий ритуал. Но я хочу вам подарить еще один из его ритуалов. Кто он такой, что за человек, я о нем рассказывала. Если кому интересно, посмотрите ритуал моего наставника Вуду. Там я рассказываю об этом человеке, как мы познакомились, как он мне передавал много чего нужного, полезного и сильного. Поэтому повторяться не буду. В данный момент этот ритуал очень хорошо поправит ваше здоровье. Я обычно это провожу, когда у меня обессиливание, когда я устаю, когда мне нужно восстановиться. Если вы серьезно больны, если у вас определенные болезни, я уже говорила, что мы не вправе лечить людей. Мы вообще трогать не вправе. Совершенно не вправе. Лечить людей обязаны и должны врачи. На то они и существуют. Мы можем лишь усилить человека, его физиологию. Мы можем лишь попросить сил смерти отойти от этого человека, отсрочить его уход, либо попросить для него жизни. Есть такая вещь — усыпить на время болезнь, усмирить болезнь. Эта болезнь может уснуть в человеке лет на 20-25 и так далее. Много различных вариантов. Но мы не вправе лечить людей. Поэтому, если у вас серьезные болезни, обязательно идите к врачу. Но если у вас проблемы с пищеварением, с давлением, хроническая усталость, обессиливание и прочее, прочее, вот этот ритуал восстановит ваш организм полностью. Но надо будет повторять часто. Этот ритуал можно совершать, и если у вас идет лечение. Оно поможет, усилить ваше лечение. То есть одно другому не мешает. Ритуал лечения водой, когда я давала людям, мне очень много написали людей, что у них просто исчезала киста, исчезали какие-то такие симптомы. То есть они были на лечении и ждали момента операции. Потом приходят на проверку, врач говорит: вы знаете, киста исчезла, вам нет нужды оперировать. Вот такие случаи бывали. Итак, вам нужна будет синяя свеча. Вам нужно будет ночью это совершать, когда уже солнце садится, то есть в темное время суток, без разницы когда. Если летом, то, наверное, после 10 где-то, чтобы полностью солнце пропало. Любое время, пока темно. Можете под утро, как я сейчас показываю вам. Можете на закате, вечером. Неважно, но главное, чтобы было темно, в темное время суток. Далее. Синяя свеча и 3 ночи кряду. После 3-го раза оставьте свечу догореть, потому что свеча вбирает в себя весь негатив, и лучше, если эта свеча догорит. Если нет возможности найти, достать синюю свечу, возьмите восковую свечу. Обычную можете, хоть церковную, без разницы. Но если вы сделаете с синей свечой, то будет эффект намного лучше. 3 вечера или 3 ночи кряду. Читайте столько раз, сколько вам лет. Вам 40 лет, читайте 40 раз. Вам 20 лет, читайте 20 раз. Как это считать? Возьмите там бумагу и ручку. Вот вы прочитали 1 раз, отметьте 1, 2 раза 2, 3 раза 3. И вот так вот пишите, пока не дойдет до 40.
Я так делаю обычно, чтобы не потерять счет. Если больше прочли, не страшно. Главное, чтобы не меньше. Итак, играет ли сильно роль, если вы, например, прочли там 2 раза меньше, не заметили? Не скажу, что играет особо сильную роль, но постарайтесь соблюдать все каноны, законы, которые вам даются. Я не знаю, почему так надо, но меня так научили, мне сказали, и я вот вам говорю. Это на языке суахили. На языке суахили говорит вся Кения, Судан, Алжир, ну и еще определенные племена Африки. Это самый распространенный язык Африки. И этот ритуал колдунов Кении. Итак, по числу ваших лет вы повторяете. Это просьба к духам, к богам о здоровье, мольба о здоровье, оздоровить тело и прочее. Когда будете читать, ноги могут онеметь, голова может закружиться, лицо может гореть. Не бойтесь, не переживайте. Ничего страшного, плохого с вами не случится. Просто ваш организм оживляется. Оно чувствует, через себя вы пропускаете это, и организм ваш оживляется. Итак, начнем. Я прочитаю несколько раз. Естественно, я не буду читать 37 раз. Но вам нужно читать, напоминаю, по числу своих лет. Сколько вам лет, столько вам и читать нужно. Мими руфа, кварохо, на кусамехе, кутоуа мими, афия, орохо, мвили, куфоя, афия, кютибу, хуко, вапи, хуумиза, миунгу мими, куфония, афия, дио, итакули, хувьё. Темно, немного с ошибками прочитала, но там будет напечатано правильно. Еще раз прочитаю. Поскольку язык не свой, естественно, не мудрено и в буквах ошибаться. Не переживайте, вам напечатают как нужно. И несколько раз, когда прочитаете, вы уже привыкнете к этому. Это уже не будет так диковинно звучать. Мими руфа, кварохо, на кусамехе, кутоа, мими афия, орохом вили, куфоя афия, кютибу, хуко, вапи, змиза, миунгу, мими, куфания афия, ндио, итакуви, хувьё. Мими руфа, кварохо, на кусамехе, кутоа, мими, афия, орохо, мвили, куфоя, афия, кютибу, хуко, вапи, хуумиза, миунгу, мими, куфания, афия, ндио, итакуви, хивио. У меня голова закружилась. Перед глазами немножко... Нормально, ничего. Ощущение такое, как будто вас тянут за уши. Начинает вот все вертеться вокруг. Дочитайте, дотерпите. Если дотерпите первый день, второй день станет легче. Третий день уже будет намного легче, почти незаметно. Но потом вы почувствуете, что ваш организм сам себя начинает лечить. Были случаи, когда даже восстанавливалось зрение.
улучшалось зрение, и сердечная аритмия восстанавливалась, и так далее, и так далее. Так вот, вот вам мой первый дар Вуду, точнее, вам дар от моего наставника через меня. Пользуйтесь на здоровье. Если вы хотите помочь своему ребенку восстановить или близкому человеку, попросите его сделать. Если не согласится, возьмите его фотографию. Но уже по-другому нужно делать. Тогда спросите, я вам объясню, как это сделать. Вместо близкого человека. Просто не хочу здесь распространяться об этом, потому что сделают ошибок потом. Пока что я дарю лично вам. Всем удачи. Да, и главное здоровье.